Иногда самая безобидная игрушка становится сердцем такой жестокой игры, что каждый ее щелчок звучит как приговор. В небольшой семье когда-то появился странный механический обезьяний барабанщик. И с тех пор каждый его запуск слишком часто совпадал с тяжелыми потерями. Спустя годы взрослые братья пытаются разобрать свое прошлое, вернуться в дом, где все начиналось, и понять, была ли это просто череда несчастных случаев или что-то гораздо более мрачное. С каждым новым стуком маленьких барабанов оживают старые обиды, чувство вины и детский страх, которые они так и не пережили. Вещи в доме, старые фотографии, забытые коробки — все словно подталкивает их к тому, чтобы снова завести ключ и решить, кто станет следующей ставкой в этой странной, почти ритуальной игре. Этот фильм притягивает мрачной семейной драмой и тем, как за простой страшилкой проглядывает очень человеческий ужас потерять тех, кто рядом.